маленькая. Ах, ты моя маленькая пигалица. Ты мои глазки, ты мои ушки. Всюду бегаешь, и нет для тебя препятствий. Все слышишь и видишь, да еще и любишь меня. Вы думаете, как алхимики создавали гомункула для своих целей, чтобы он служил им? А поэты давно уже владеют этим мастерством. Моя маленькая, но отважная, лирическая героиня способна преодолевать стены и пространство, путешествовать по времени. Она приносит мне всю информацию о том, кто и что и где замышляет или замышлял. А главное, она любит меня, моя маленькая.